находится сейчас вот эта площадка, которую сделали... Так, при строительстве этого дома была построена площадка. Да, вот это вот у нас с собой, вы сейчас наблюдаем ее, да? Да, мы ее сейчас наблюдаем. Вот, и... Она была, конечно, прекрасная, с элементами в национальном стиле. Вот что осталось за все это время от этой площадки. Да, вот мы видим. Обращались в промышленный округ, в мэрию. Это в каком году было? Ну, вся эпопея у нас идет с 2016 года. Потому что мы, в общем-то, планировали строительство сквера имени Васенина Николая Петровича. Это как раз совпало с годом труда. Вот мы решили увековечить его имя. У наших детишек более взрослых, значит, школьного возраста, будем так говорить, нет настоящей детской площадки. Негде им, допустим, спортом заняться. Вот баскетбольное поле, оно уже и полем его трудно назвать. Футбольное поле тоже. Ну да, она уже и морально устарела. Вот и мальчоночка. Вот элемент качели. Можно назвать это качели? При строительстве 14-этажного дома, значит, была разбита дорога, то есть невозможно подъехать. Не оборудованы стоянки для машин. Даже вот детишкам, ну, отстроили детскую площадку, но она, посмотрите, в каком разбитом состоянии находится. Ее даже страшно эксплуатировать, страшно детей отправлять на эту детскую площадку. Пытаемся, значит, привить молодежи, нашим детям любовь к родному краю. Но какая любовь может быть у детишек, выйдя на такую территорию? Считайте, в этих домах сколько? Это же вот все детишки вот на нашей территории. Да, да, да. Здесь очень много детей. Обращались, значит, к Айсену Сергеевичу. К Айсену Сергеевичу обращались, к... Ну, естественно, Сардании. в наш промышленный округ. К Сардании, да? Да. Владимировне. К Сардане Владимировне обращались. Ну, вот единственное, что мы успели, значит... Огородить, да. Посадить березки. Сами, да, это? Сами сажали, да. Нам, кстати, даже оказывали помощь студенты или как курсанты речного училища приходили, работали. То есть нельзя сказать, что вы просто сидите сложа руки? Мы не сидим, нет, мы не сидим. Вот силами курсантов речного училища выкапывали вот под трассой кусты шиповника. Да, по плану здесь, значит, фонтанчик намечали, качели, скамеечки такие оригинальные. А какую поддержку вы хотели бы получить именно здесь? Это что нужно со стороны мэрии? Ну, финансы, естественно. Ну, они же как говорят, пишите заявку вот этот вот. 1000 дворов, там что-то Дальний Восток. Ну, обращались, ну сколько можно писать и списывать эту бумагу? Тем более, извините, в наше время очень дорогая даже эта бумага. Или, извините, стоять и собирать подписи. Ну, сколько можно? Вот я вам покажу. То есть имеется в виду, что вы, когда вам говорят, оформляйте заявку, тут т.д. и т.п., вы уже просто, у вас руки уже опускаются, да? Ну, у меня, допустим, не опускаются, а вот жильцы уже действительно, да когда же это будет? Не верите, что что-то изменится? Вон уже это, сквер сколько уже решается? 10 метров стоит уже. Что-то решилось? Что-то я не вижу, что-то решилось. Ну да, тоже 10 можно. лет прошло. Вот, Вы хотели Попова сделать и сквер. Это в честь кого названа улица снайпера. Не снайпера, а пулеметчика молодого. Во время войны 42 года погиб. Хотели Попов. Сначала хотели сделать Васенина Николаю Петровичу, бывшему директору Якутскэнерго. Потом переиграли, хотели Попова поставить сквер. И что, где? Где он сквер? Я не вижу. и ни Федора Попова, ни Деньги Васильева. распилили, как всегда. И все на этом. Угу.